Анастасия Загодина. На что мы тратим жизнь? На мелочные ссоры, на глупые слова, пустые разговоры, на суету обид, на злобу вновь и вновь. На что мы тратим жизнь? А надо б на любовь. Сжигаем жизнь дотла всю на пустое что-то, на нудные дела, ненужные заботы, в угоду обществу придумываем маски. На что мы тратим жизнь? А надо бы на ласки. Мы распыляем жизнь на сумрачную скуку, на имидж, на престиж, ненужную науку, на ложь и хвастовство, на дармовую службу. На что мы тратим жизнь? А нужно бы на дружбу. Куда-то все спешим, чего-то добываем, чего-то ищем все, а более теряем. Все купим золото, тряпье и серебро. На что мы тратим жизнь? А надо бы на добро. Волнуемся, кричим, по пустякам страдаем, серьезностью смешной вещички выбираем. Но сколько ни гадай, все выберешь не то. На что мы тратим жизнь? А надо б на мечту. Боимся радости, боимся верить в сказки, боимся и мечты, и нежности, и ласки, боимся полюбить, чтоб после не тужить. На что мы тратим жизнь? А надо просто жить.